Вот интересная штука, вот такая вот интересная штука, чтобы разводить костер. Короче, внутри подпаливаешь вот то, что там находится. И все, и после этого она горит, получается, вот. Ее за веревку можно вот эту вот подержать, перенести. Вот здесь вот такой получается канальчик, ложбинка такая. И вот так вот он горит. Сверху, если поставить противень, можно что-нибудь даже пожарить. Вот такие вот интересные штуковины. Это чтобы готовить на природе. Или просто стоять и болтать, сидеть и лежать и болтать. Вот как они. Картошку или там зефирчики подогревают. Эти тоже сидят, болтают. То есть много чего можно делать в этой классной, интересной, романтической штуковине.